Клевер белый. Сегодня 25 июня. Достаточно высокий. Это вообще классно. Редко такое бывает. Высоты. Но, видать, погода как бы повлияла. И самое, что здесь интересное, что это на песке, на песчаной почве. Но погодные условия были неплохие. И клевер здесь высота, ну, если брать... где-то 35 сантиметров, если до кончика соцветия. Так, неплохо. Высота массы сантиметров 20. Так что хороший клевер белый получился. Прям приятный такой. Редко такой бывает высоты. Понятно, что он к уборке может опуститься, может быть какие-то катаклизмы, град, ветер, ну, все что угодно может быть. Но он уже начинает потихонечку созревать местами. Поэтому нужно пользоваться моментом и при случае убирать его. Клевер белый, многолетний.